России ты мессия, ярчайшая звезда, России ты всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем предстоящей триумфальной победе на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина и на пост председателя правительства Российской Федерации Мишустина Михаила Владимировича, председателя партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича, мэра Москвы Собянина Сергея Семеновича, Санкт-Петербурга Беглова Александра Дмитриевича, Московской области Воробьева, все высшие награды, ордена, медали всех стран, всех континентов, Нобелевские премии мира, слава и честь России, высшие наградные ордена, Единая Россия, Отечество, долг и честь, за единство, веру, славу России, высшие наградные грамоты имени святых князей Владимира Равноапостольного, первокрестителя, красное солнышко Святой Руси, князя Владимира, архистратига Архангела Михаила, святых Людмилы, Марии, Екатерины, Светланы, Ильи, героям российской армии! Армия России лучшая в мире! Ура! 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 Великая победа России на века! Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь! Ура, ура, ура! Великая победа России на века! Всем героям ФСБ, МВД и армии родной посвящаем наши песни, служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе, на страже Родины стоите вы надежно, и выдающейся триумфальной победе на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина и на пост председателя правительства Российской Федерации Мишустина Михаила Владимировича, председателя партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича, мэра Москвы Сергея Семеновича Собянина, Санкт-Петербурга Беглова. Мы всегда верны, всегда во всем вам доверяться можно. Вы смелые защитники страны. Уважаемый господин президент России, верховный главнокомандующий вооруженными силами России Владимир Владимирович Путин, поздравляем вас и ваших родных и близких, Людмилу Александровну, Марию Владимировну, Екатерину Владимировну Путиных, Мишустина Михаила Владимировича, Владлену Владимировну, Александра Михайловича, Алексея Михайловича, Михаила Михайловича Мишустина, Дмитрия Анатольевича Медведева, Светлану Владимировну, Илью Дмитриевича Медведева, Сергея Семеновича Собянина, Беглова, Колокольцева, Бортникова, Шойгу. Поздравляем вас с предстоящей триумфальной победой на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина. Наши танки, ракеты, самолеты, корабли, подводные лодки, солдаты, офицеры, матросы, генералы, адмиралы, генеральный штаб, танкисты, летчики, космонавты, разведчики России лучшие в мире. Поздравляем! И очень просим, мы Нестер Умитвицкий, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ремовна, Елена Петровна, Ульяна Максимовна, Иван Максимович, Дмитрий Петрович, Серафима Дмитриевна, Виктория Владимировна, Майя Юрьевна, Ф. Владимировна, Северова, Лев. Мы вас очень просим, Владимир Путина, избираться на пост президента России на выборы 2024 года. Наша Россия, наш президент, вас, наша сила, право и честь. Браво, браво, браво.
российской армии! Ура! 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 Героям российской армии! Герой российской армии лучший в мире! Ура! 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 Великая победа России на века! Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь! Ура! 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 Великая победа России на века! Солдат России, слава и отвага! Страну родную защитит всегда и верность долгу, воинской присяге, штандарту президента армии, полка на Красной площади, на марше, на параде, на воинских учениях и в бою, и на груди геройские награды. Слава России! Слава героям российской армии, лучшей в мире! Ура! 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 Поздравляем! Все высшие награды, ордена, медали всех стран, континентов, героям нашей доблестной непобедимой армии, Росгвардия! Ура! Ура! Поздравляем! Россия вперед! Слава России! Ура! Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь! Ура, ура, ура! Великая победа России на века! Владимир Владимирович Путин, мы вас очень просим избираться на пост президента России на выборы 2024 года. Поддержали все участники парада Великой Победы и репетиции парада на Красной площади. И мы, Нестор Метлицкий, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ревна, Елена Петровна, Ульяна Максимовна, Иван Максимович, Дмитрий Петрович, Серафима Дмитриевна, Виктория Владимировна, Майюрин, Стелла Владимировна, Татьяна Владимировна. Мы очень просим уважаемого Владимира Владимировича Путина избираться на пост президента России на выборы 2024 года. Танки, самолеты, ракеты, подводные лодки, корабли. Российская армия лучшая в мире. Наша Россия, наш президент. Вас наша сила, право и честь. Ура, ура, ура! Великая победа России на века! С днем Великой Победы! Вас поздравляем с предстоящей триумфальной победой на выборах 2024 года Владимира Путина. Уважаемый господин президент России, Верховный командующий вооруженных сил России Владимир Путин. Мы, Нестор Метлицкий, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ревна, Елена Петровна, Ульяна Максимовна, Иван Максимович, Дмитрий Петрович, Серафима Дмитриевна, Виктория Владимировна, Майя Юрьевна, Стелла Владимировна, Татьяна Семерина Владимировна. Мы со всеми героями нашей доблестной, непобедимой армии ВВД, ФСБ, полиции России, лучшей в мире, со всеми героями парада на Красной площади, посвященной Великой Победе 9 мая, очень просим вас, уважаемого Владимира Владимировича Путина, избираться на пост президента России на выборы 2024 года. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Ура, ура, ура! Великая победа России на века! Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь! Долгие благая вам лето, долгие благая вам лето! Господь Иисус Христос и Божья Мать и святая благодать с великою святою процветающей Россией! Путина, Мишустина, Медведева на века. Наша Россия, наш президент, вас на всю правую честь. Ура, ура, ура. Великая победа России на века. Поздравляем.